А це ти прийшла? Женщина з горівшими от блонда волосами. А я думаю, хто воно? А, це ти просто брови не в том оттенке сегодня нарисовала непривычным для меня. Так, поскольку ты ездила сегодня в магазин и надвигается святый праздник, мы должны готовиться в этом году как никогда. Потому что в прошлом году вы провели Пасху без меня. Кое-как, потому что я с вами ще не жив. Ну, значит, що, будем тепер все делать по-правильному. Значит, додай, пожалуйста, в список мясного. В общем, ничего додавать не надо, просто в 3 раза больше всего. Это будет правильно, я считаю, потому что так мы с тобой и голодни все поостаемся. Дальше. Исключить на этой неделе все пындыки-мындыки, которые ты покупаешь исключительно для себя. Вот эти шампуни, шмапуни. Ты знаешь, что твоим волосам уже ничего не поможет. Да, я, як ведущий парикмахер Кривого Рога, тебе об этом говорю.